Эй, еще шаг, и у твоего дружка будет колумбийский галстук. Не дай ему так легко отделаться. Сэр, похоже, вы не... Я прекрасно знаю о твоих делишках. Про тебя мне напела птичка по имени Джексон. Он в ярких красках расписал твои похождения. Полагаю, это и есть мой информатор. Жаль. Подавал надежды. В отличие от тебя. Я только... Есть одно правило. Заключил сделку. Выполняй. Но формально я ничего не... Мы всегда взимаем долги в срок ради доверия клиентов. Мы тебе не Уолл-стрит, мы ад. Главное в бизнесе честность. Иначе клиенты к нам не придут. И что тогда? Не знаю. Верно, не знаешь. Потому что ты тупой, недальновидный кретин. Давай-ка сюда этого дятла. Я отменю все его сделки. И что с ним сделаешь? Будет назиданием другим. Честная сделка, да? Разойдемся, как в море корабли. И все довольны. С чего вдруг такое великодушие? Демоны годами дышали вам в спину и вдруг отстали. С чего бы? Нам было некогда задумываться. Вы охотились на левиафанов. Я в курсе. Поэтому я и приказал своим не трогать вас, долбоклюев. Что ты знаешь? Много. Вам уже посчастливилось встретить напыщенный кусок говна с замашками Муссолини. Я ненавижу этих мудаков. Разделайтесь с ними, молю. Мешать не буду. Сперва разорви контракты. Сделано и сделано. Твой черед. Нет, нет, нет. Давай. Мое почтение, господа. Что я пропустил?